киненько. Давай, давай, Все нормально? О, Есть? О, еб... Но. ну, я понял. Есть! Yes. Ну х... Ху... знает. А ну-ка давайте загуглим, может, где у Т-90 слабое место. прямая уражение. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу ТЕРА. З 24 лютого підрозділ ТЕРА на війні спершу Київський фронт, потім Херсон, Запоріжжя. Зараз ми під Бахмутом. Хочу подякувати всім друзям, хто нас підтримує на цьому шляху, а всім, хто хоче долучитися ссылка на збір закріплена в описі до відео. Збираємо на дрони для скидання боєприпасів, на дрони камікадзе, на боєприпаси до цих дронів. Також маємо Telegram, та Патреон. Долучайтеся. Маємо довести діло до кінця. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні. Да. Курточки е, трьохслойні штани, В машині, можна, сидіти на... Він не хоче воювати взимку. Нам на зиму може, якщо ми все-таки ще будемо, а ми будемо. Нам не що таке. Шкода ж ми діємося. Да даже если не мы, а расчеты, надо какую-то очень вместительную машину покупать, которую можно нормально нахуй. Какую, назовите марку. Я не знаю. Нужно вот реально что-то с очень просторным салоном. Какой-то Ford, Ford какой 150, да. А на чем дело На квадрике. Или знаешь что, или выпросить нах... хотя бы одну одного броневичка. Это выпросим это параллельный процесс. Держи, что страшно? А что ты хочешь? Можешь покататься? Да я убьюсь. Да? А может сам и не убьюсь? А что ты в машину хочешь сесть? Что не? А типа ты меня прокатить хочешь? Ну да. А да это хуй. Я бы сам за. Рулю. Ну хочешь садись за руль я сзади поеду. Не не, это сильно ответственно. Я не знаю развесовок. <реш> Я могу нас перевернуть. Только, <реш> Только под музыку Рамштайн. <реш> Давайте музыку погромче. <реш> ну ты хочешь включить, чтобы нас не переехала. <реш> Друзья, музыка, громкая музыка за... за... А, короче, она заглушает, заглушает. Да, она заглушает мои экзистенциальные страдания. В поле? не, не поле. Ну, нажми. Ага. Тупо вот такая у них там дрон пушка есть. Ну, FPV, п... <рыхает> uh, да, у них там укрепрайончик. <рыхает> Давайте что-то с ними там делать по чуть-чуть. Погнали. Стоит. Осколочно фугасный, да? Дрон подключен. Я в укрытии. Можете взлетать. Плюс взлетаем. 300 метров по дороге за Уралом. 300 метров от Урала они отошли. Они за Уралом. Урал, швей, это, ветра, главное, да, догоним он, мы быстрее да, ну, вот он по этой дороге должен, по этой да, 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 вот, Лететь до этой дороги? да, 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 лететь, а минут, да, она, сейчас направо а уходит, да, На тут. да, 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 налево. А да, да, Не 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 не. Это не эта дорога. Вот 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 она. Выше, да. Вот вот она. Вот посадка, видишь? Это тот, кто который они не выше. Tree, on, Да, это сделал, сделал. Они прошли кусты, да, они прошли кусты. Вот удали. Все правильно целит. Дел или проверяешь? Да. Вот так вот целит. Право целит сейчас ваше. Сейчас мы убьем. Сейчас мы на эвакуацию убьем и давай. Вон они справа, черное пятно. Вот вот. Вон они. Бывает, спокиненько. Все нормально. Есть? О -о -о. Зай... Красава, хорош? А ну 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 Хорош, хорош, Дип, красава. Ой-ой-ой. Они бегают, да, типа, поряд с ними, но... Але... Не, ну они там, там было видно на видео, как они разбегаются. А ну, о под зум, это максимальный зум? ПГ-7Л, аккумулятивный боеприпас повышенной потужности, 1,5 кг важить. Нещодавно раздобули, має краще вражати технику. Чуть... Да. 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 В тур на месте? Ну, и... ну да, накрытое... Все, за... квадрата, закрытая на месте. Все, летим. 20 секунд. Вон куст, видишь? Угу. Между кустом и столбом. Угу. Медленно. Совсем потихонечку. Левее. Угу. Вот. Так. Вот. Спокойно, вот. Спокойно. вот. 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 <плаканная> <плаканная> вниз. <плаканная> Зи... <Нет! плаканная> Есть! Есть! Прямой! Второй Ты надо! Супер! <плаканная> Молодец! Яо, второй красавчик. надо! <плаканная> Плюс! Стоп. Плюс. Дьявол, да а. разведай, что там. Так разведай, его ну я понял. Хорошо. Да, вот попало, разлетелись ошметки. Понял, Вот здесь стояла угу. хуйня это. Попало, разлетелись аж ошметки. тут ее уже нету, я понял. Все, ну вот, вот это хуйня. еще, понял, ну, через Супер. Павел Юрьевич, а моя сишка там осталась? Жора, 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 давай сигару. Блядь. Можно и сигару. У меня есть сигара. Не, сигара лежит в рюкзаке с взрывчаткой. Прошу. Ничего себе. И она там должна лежать. Ни хавка, ни сардины. Mm -hmm. <laughs> Значит, рюкзак. В нем РПГ, пострелы, выбухивка и сигары. Уже рослась с пальмы Да, ну сейчас хочу вернуть этот. Чуть... Да не, я думаю, надо на рысишки начать, что ли. Да ты на хуй, не сразу по по хардкору. По хардкору, принимаю. конечно. Выступим. Бл**, ты ж джентльмен. А, хороша. Дайте проверим. Так, вітаю, друзі. А це ми дрони від армії дронів Діатони використовуємо з отаким от, от скидом. Чудово працює. 15 кг. Кілограми... Чудово несе і чудово скидає. Дякую армії дронів за такі чудові дрони. І сподіваюся, що ви нам вишлите ще, бо нам їх завжди недостатньо. Можете злітати, друзі. Все готово. Не наблюдаю поки. Ближе подлетай. Так, вот он, вот он, слева. Что слева, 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 слева. Вон лужа. Вот это он? Нет, нет, ты мимо него пролетел. Вот здесь. Видел? Нет, нет сзади у тебя, сзади. Ветра. Вот. Нет. Видишь? В слева в верхнем углу. А, вот это? Да. Только там есть еще что-то разбитое. Вот. Видишь? Да. Прямая, враження. Uh. Бля, покажи. <gegangen> Возвращай <affe tới> Мавик. Второй готов. Накручиваю, взлетаем. Ну х знает. А ну-ка давайте загуглим, может, no, где у Т-90 слабое место. Что-что? Да рта не попадает. Мы uh попадаем. Да, но мы не уничтожаем. Когда арта прямым попадает, 155-ка. Короче, мы когда-то корректировали по БМД арту. И что-то смотрим, ну, попадаем там близенько. Какой-то легенький дымок идет. Думали, что может горит что-то. А мы с Мавика корректировали на большое расстояние. Я такой, а ну стоп, стрельба, говорю. Давайте посмотрим, что за дымок. Подлетаем очень близко. Видим на... Бэхи нету. Ага. Там от нее вот такой маленький кусочек передка и легенький дым. Ни детонации, ни хуя. Ее просто в щепке вот так вот разнесло. С четвертого выстрела. А мы после этого дали там еще где-то пяток. Просто мы не увидели, что я в щепке вот так вот. Вместе с разрывом 150 пятки Мы потом. Мы потом, когда эти позиции заняли, пришли. Там реально вот кусок передка лежит и все. Так да, конечно. А он не дымится, падла? Не, не, не дымится. Вот это он тут на перекресточке, да? Стоит? Да, да, да. Там лужа. И он перед лужей. Вот так вот заходи. Мне кажется, это будет оптимально. Я не... Он на перекресточке, я понял. Вот это он на дороге, да? Да, да, да. Вот так, да. Оооо! Что? Прома? Охуенно, попал ты. Бль, так не пугай нахуй. А шо? Да я думал, о, типа, блядь, даже яд подумал, что прома. Конечно. Высокая скорость ветра. Слушай, если века. Будьте внимательны, давай. Давай Евро. Е детонація, нема детонації. Е детонація. Да, да. Ну чё, второй с черным дымом. Черный дым всегда за. Тихо, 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 не ходи, не гони. Спокойно, спокойно. Ну, никто не стреляет.